2 года назад мы сняли видео с обзором на чугунную печь Nera от компании Plamin. Эта модель стала сверхпопулярной за счет целого ряда факторов, из которых можно выделить и удачный дизайн отопителя, вместительную камеру сгорания, материалы изготовления, качество сборки, ну и, конечно же, достаточно демократичную цену. Nera N — это доработанная версия обычной модели Nera, которая появилась уже в 2020 году, и, собственно говоря, доработка заключается в наличии двойных стенок из чугуна. То есть точечная камера Nera N имеет футировку из чугуна, что для многих людей является несомненно важной деталью, так как двойная стенка позволяет снять немалую долю теплового напряжения с корпуса отопительного прибора. Конструкция печи благодаря этой доработке становится более надежной, а это в свою очередь в глазах потребителя делает эту модель еще более привлекательной для приобретения. Вот, собственно, и все. Другие детали печи остались без изменений. Модель Nera N осталась таким же сбалансированным прибором, номинальной мощностью в 13 кВт, вместительной камерой сгорания и большим вертикальным стеклом с прекрасным обзором пламени. Давайте еще раз посмотрим, как работает печь Nera. Ну а узнать наличие этой модельки, приобрести эту печь вы сможете у эксклюзивного партнера компании Plamin на российском рынке, компании Домотехника, все ссылки на которую я оставляю в описании к этому видео. Ну что, сейчас я уже могу смело проверять наш сегодняшний отопительный прибор на герметичность, просто передвигая механизм контроля подачи воздуха, в меньшую сторону. Вот, смотрите сейчас. Вот просто здесь еще люди находятся, сейчас им хочу показать. Вот это герметичность, понимаете? Вы закладываете новую партию дров на угли, и у вас просто дрова тлеют. И она реально так будет работать, я думаю, не менее 5-6 часов. С учетом, что она не очень большая, конечно, но я думаю, не менее 5-6. У меня в моей печке вот это на живой огонь. Так, это вот очень чудесная штука такая. Золотой. Или золотой, да, когда искрится там как... Это дождик, это благодаря дождику газов происходит при высочайших температурах работает. Все подробности о данном отопительном приборе, а также информацию, где можно его купить, характеристики можно посмотреть дополнительно, я в описании к видеоролику выложу. Поставьте лайк этому видео, подпишитесь на канал Печь Обзор, ну и до скорых встреч.